Хочу записать эфир в помощь тем, кто, у кого паника от кашля, кому кажется, что вы задыхаетесь. Я очень хочу с каждым из вас поговорить, но я не успеваю. На WhatsApp это вообще неэффективно. Вы мне пишете, я вам отвечаю, потом возвращаюсь через 100-500 сообщений. Звоните, каждую минуту звоните. Я хочу записать эфир по-быстрому, чтобы вам помочь, чтобы вы знали, как помочь своим родственникам, которые кашляют, задыхаются и все такое. Хорошо? Я сейчас быстро это сделаю. Я вчера, если показывала, какая я классная, просто чтобы хейтеры вас не вводили в заблуждение, пожалуйста, пусть они срут. Схема работает, понимаете? Мне не важно. Я просто хочу, чтобы вы поняли, что все просто, чтобы не метались, чтобы не думали, что вы, если больше что-то сделаете, там больше в себя вколите, больше выпьете, что что-то изменится. Нет, все просто. Вот, хорошо? Сейчас я вам объясню все это. И потом, смотрите, сейчас я среди WhatsApp я натыкаюсь на рассылку. Какой-то жирный, толстый, здоровый дядька сидит, читает, что вот этот виноват, тот виноват. Ребята, сейчас не время выяснять, кто виноват, искать крайних. Сейчас время вот так вот собраться и помочь хотя бы соседу. Понимаете? Хотя бы в больнице, вот в эти госпиталя, да, которые прям как походные, да, раскрываются. Посмотрите, как там молодые ребята носятся. Все, вы понимаете, они сутками носятся. Просто отнесите им чай в термосе, отнесите им бутерброды, отнесите лишний стул, там все нужно. Отнесите лишнюю койку, там, не знаю. Я вчера передала штативы, которые у меня на работе, там не хватает. Понимаете, дело не в том, что сделало государство, виноват акимат, куда смотрит. Сейчас не время, давайте сначала победим, потом разберемся, потом накажем виноватых. Понимаете, не спускайтесь в жертву, что кто-то виноват. У меня дочке, когда было 5 лет, маленькая дочь, девочка 5-летняя, она сказала так, я тогда подумала, тогда дошло до меня, понимаете? Она сидела на лавке, и там воробушек прыгал, и что-то там собирал клювиком. И она говорит, так интересно, говорит, это, говорит, маленькая птичка. На нее дует ветер, льет дождь. На нее она на веточках вьет гнездо. Она маленькая, беззащитная. Но она продолжает это делать. Ей никто не помогает. Она просто продолжает это делать. А, говорит, такой большой человек сидит на лавке и бы-бы-бы-бы-бы-бы, как плохо. 5-летний ребенок это понимает. Понимаете? Никто никому ничем не обязан. Никто не обязан сейчас вам помогать, что-то делать. Просто помогите. Чтобы обвинять, что кто-то что-то не сделал, вы сами хоть чуть-чуть помогите. Помогите ребятам в этих госпиталях. Не надо говорить, ой, какие там условия. Да какое там условия? Понимаете? Сейчас не важно. Потом, ребята, у кого есть машина, кто сможет это сделать? У меня в медцентре есть кушетки, сейчас они свободны. Пожалуйста, кто-нибудь съездите в какой-нибудь госпиталь. Если там нужны кушетки, договоритесь, позвоните мне. Мы эти кушетки давайте отвезем туда. Я физически не могу, у меня нет ни машины, ни времени на это. Хорошо? Звоните, кто сможет, давайте это сделаем. У каждого в доме стоит какая-нибудь ненужная табуретка, какая-нибудь подушка ненужная, одеяло. Давайте, пожалуйста, это сделаем, а потом уже будем рассуждать. Хорошо? Так вот, смотрите, наши пожилые родственники. Смотрите, не бегите за кислородными баллончиками, не бегите. Вот это все кислород, понимаете? И смотрите. Все легкое, положим, да, чтобы не отвлекать, все легкое, да, положим, даже если это все не работает,
Вы поймите, что когда вы сидите и ничего не делаете, вам вот этого достаточно, чтобы выжить. Понимаете? Уберите панику. Вам паника не дает пользоваться вот этим. Вот мы в норме пользуемся вот этим, когда просто сидим. И не надо думать, а вот здесь у меня пневмония, значит я умру. Не умрете. Все, вот она здесь. Понимаете? Пейте магний B6, чтобы расслабить мышцы. Это раз. Потом смотрите, если вы будете без конца кислородным баллончиком дышать, у вас не будет стимула вот вовлекать в работу вот это все. Каждый форсированный вдох увеличивает вот это вот расстояние, оно как бы выталкивает вот эту пневмонию. Поймите, там не гной, там не разлагаются ваши легкие. Когда я слышу вот это, вот ходил, а потом труха. Там не труха, там просто застоялась кровь. Понимаете? И каждый ваш форсированный вдох, да, он будет все больше и больше оттеснять тромбоз. Хорошо? Просто забудьте, что в больнице вам будет лучше. Просто забудьте. Там развернуться негде, а вы должны двигаться. Хорошо? Сейчас я покажу, что вы можете сделать сами. Смотрите, вот вы ставите стул. Вот организуйте своим родственникам это. Положим, я просто в соотношении говорю. Вот, посадили вот так. Вот так поставили их руки. Видите? Вот. Вот это все свободно. Вот. И просто вдох. Вот такой выдох. Если вы, родные дети, родные близкие, будете просто вот так их за руки держать, вот так обхвативши, да, вот так, и они будут дышать, им будет морально легче, хорошо? И еще, не ходите вокруг своих родственников с прискорбными, унылыми лицами, это временное явление. Уберите свою вот эту тревогу, понимаете, процента какого-то. Я вижу, когда КТ, это либо пневмония односторонняя, значит у вас целое одно легкое, которое спокойно может дышать. С одним легким люди живут. Просто вбейте себе в голову, успокойтесь и пользуйтесь нормально этим легким, спокойно, расслабившись, понимаете? Даже если вот столько легких, да, в обычной жизни, вы вот так едете в машине, вот так, и вот этим местом дышите, все, это ничего не дышит. У вас просто нет в мозгу, что у вас пневмония там или еще что-то, хорошо? У вас нет этого в мозге. Теперь, часто все жалуются на головную боль при кашле и при всем этом. Смотрите, почему я говорю, что легкие идут на поправку, если вы кашляете. Знаете почему? Потому что все, кровь там разошлась. Вы вот этим своим, вот этим зажали. Легкое хочет дышать. Каждый вот кашлевой, вот этот цикл кашлевой, заметьте, вот. Видите? Организм рефлекторно раскрывает вашу клетку. Он говорит, все, я могу дышать. Оставь меня в покое и дай мне дышать. Каждый ваш кашлевой рефлекс, он разгоняет кровь. Это хорошо. Запомните, если вы кашляете, значит вы идете на поправку. Если вы берете сюда панику, ой, я кашляю, у меня голова болит, рвота, рвите себе, пожалуйста. Хорошо? Голова у вас болит от того, что вы в тревоге ходите который день. Вот стрессовые мышцы, вот она, трапеция. Вот так вы ходите. Смотрите, вы мешаете своему легкому. У вас вот здесь спазмировано все, спазмировано. И, естественно, венозный возврат страдает. Венозный возврат страдает. И еще, если вы даже вот так можете сделать, смотрите, вот так поставить, потому что на вытянутых руках, скорее всего, тяжело, да? Вот так поставили спинку. Ноги вот так расставили. Вот так поставили руки, вот. И дышим.
ничего сложного, хорошо? Ничего сложного, и вы будьте уверены, что то, что у вас еще есть, хватит для того, чтобы вы не умерли. Понимаете? Уберите скорбное лицо вот отсюда, когда вы с родственником своим работаете. Не смотрите на него, как на труп будущий. Понимаете? Вы в него программу вкладываете. Все плохо. Когда вы с такими лицами ходите, он смотрит на вас, говорит, блин, пипец, я плохо выгляжу. Пипец, я это. Все. Хватит. Хватит страдать. Понятно? Все. Теперь смотрите. Вот так делайте. Вот там в гимнастике я вот так показываю, да, вот. Ну, это сложно, я понимаю, это сложно. Вот делайте так. Вот смотрите, вот так сели, видите? И вот так делайте. Раз, видите, вот растянули. Два. Раз. Два. Не надо всякие там стрельниковые туда-сюда. Это, знаете, это тяжело сделать. Шарики надувные. Вот вы вот так сидите и вот. И, естественно, вам не хватает воздуха, и там барабанные перепонки выдуваете, оставьте шарики. Займитесь тем, чтобы у вас вот эти ребра двигались, чтобы они могли раздвинуться в норме. Все ко мне приходят люди, да, я реабилитолог же, грыжи, протрузии. Почему в пояснице? Потому что грудной отдел вот такой, да, вот. Когда я говорю людям, поднимите руки вверх, да, вот смотрите, я подняла руки вверх, вот у меня рука, спина ровная, и вот рука, видите, я могу это сделать, я тренированный человек. Знаете, как делают в основном все? Вот до сюда поднимут руками, а потом вот так поясницей делают, видите, компенсация. А вот этот грудной отдел, он прям вот одним конгломератом идет туда, не раскрываются ребра, понятно? Это от того, что вы, ленивые задницы, не занимались раньше, понимаете? Хоть сейчас напрягите свою задницу. Вот, извините за грубость, если что. Просто, когда грубо, тогда доходит, понимаете? Когда я вас глажу, вам ништяк. Когда я вас пну, вы прям сразу увидите и заметите, хорошо? Вот, смотрите, сели, вот так, хорошо? И вот так делайте. Вот грудную клетку сюда и сюда. Да, вот, сюда, сюда. Вот, вы уже вот здесь раскрыли, дали легкому место. Расслабили мышцы, они уже не тянут, они отпускают легкое дышать. С этой стороны, вот с этой стороны. Встали. Угу. И подышали. Вот так вот. Раз, растянули. Два. Раз, два. Хорошо? Еще. Еще. Вы почувствуете, как у вас вот здесь кровь забегает. Кровь, понимаете? Массаж это не сделает. Массаж, наоборот, соберет туда кровь. Потом, вот это положение на животе. В норме пожилому человеку очень тяжело лечь на живот. Я вам запрещаю ложить своих родственников на живот. Это если я лягу на живот, у меня спокойно ребра будут туда уходить. Я восточными танцами занимаюсь, я могу что угодно делать вот этим. Старики нет. У них вот такой кифоз. У них вот здесь вот так. Вы их положите, и они задыхаются медленно. У них голова в крайнем положении, шея. Это очень тяжело. Я несколько пациентов пожилых, которым, как-то это называется, пронопозиция, что ли. Это не работает, это мешает, это ухудшает состояние. Хорошо? Не делайте так. Хорошо? По-моему, вот этого всего легкого, то, что я сказала, этого достаточно. Смотрите, почему магний B6? Магний B6 расслабляет мышцы. Расслабляет мышцы от спазма и дает им уже вот, ну, как-то вот двигаться. Хорошо? Дальше еще одно упражнение. Запомните, и вот прям дальше, вот ковид, не ковид делайте. Хорошо? Это профилактика инсульта и инфаркта. Вы садитесь ровно, ножки расставляете вот так. Вот как кран приходит и свои лапы ставит, все, вот. Да? Выпрямились. И делаете вот так. На вдохе голова вот такая ровная, не встречает
да? На вдохе поднимаем плечо одно к уху. Видите, вот тут все раскрылось. Вдох, на выдох. Вдох. Смотрите, когда вы раздуваете, вдох делаете одним легким, вы его максимально раскрываете. Когда вы его вот так выдуваете, вот это раскрывается. И наоборот, смотрите, вдох, выдох. Перестаньте думать, что кислородная подушка или кислородный баллон или аппарат ИВЛ для вас что-то сделает. Вы сами можете быть себе кислородным аппаратом, аппаратом искусственной вентиляции легких. Более того, я вчера видела одну пациентку, она просто не хотела сама что-то делать. Заботливые дети принесли, поставили ей кислород и делали ей медвежью услугу. Она вот сидела, вот здесь у нее все дышит, предположим. И вот остальное просто склеилось, сидит, да? Вот. И она, когда ей не хватает кислорода, вот здесь, потому что маленькая поверхность, да, дыхательная, она задыхается, сатурация падает, у них там и аппараты, и все-все. Вот я что поняла, чем больше у вас денег, чем больше вы пичкаете себя всякими ненужными херовинами, которые за вас двигаются, которые за вас дышат, тем больше вы болеете. Я ответственно утверждаю, что те люди, у которых нет средств роскошно болеть, у которых нужно бежать и зарабатывать деньги, они выздоравливают быстрее. Понимаете? Они же шевелят задницы. Поэтому помните об этом. Вот смотрите, вот здесь поверхность, ее не хватает на всю вот эту. И они кислород концентрированный сюда. Все, вот этот концентрированный кислород здесь как впитался, она надышалась, все, она сидит. Вместо того, чтобы увеличивать поверхность соприкосновения вот этих вот альвеол, и, чтобы воздух раздувал вот эти альвеолы, которые абсолютно не повреждены, да. Вот вместо этого, когда он раскрывается, да, легкое, оно разгоняет кровь. Она просто берет готовое. Вы не будьте вот такими, понимаете? Вот так сидите и просто старайтесь побольше раскрыть ребра. Вы понимаете? Вы увеличиваете. Это пневмония необычная. Это не там гной, ничего не склеилось там. Там просто вот сжались альвеолы, да, от того, что вокруг скопилась кровь. Вот. Да, голова кружится. Голова кружится. Почему? Потому что она привыкла к какому-то уровню кислорода, да? А сейчас раз и пошел кислород. Это ж классно. Вот. Так, теперь, это поняли. Давайте поработаем вот с этим, вот с этим. Хорошо? Вот так вы ходите. Вот где уж тут. Тупо, смотрите. Вот представьте, что вы вот такая бумажка, да, вот с серединой здесь, с краями вот здесь, и берете вот так, складываетесь, как будто, вот представьте, закройте глаза, как будто вы сможете сейчас вот так взять и сложиться, да, а потом, как будто вы вот так вот разворачиваетесь и можете сложиться вот здесь, хорошо? Вот так, смотрите. Раз, два. Вот максимально прям выводите. Раз. Можете руками помочь. Вот. Два. Угу. Еще раз. Я не знаю, я как только начинаю движение, у меня сразу улыбка растекается. Давайте все, перестанем париться. Угу. Вот, магний B6. Я вчера выпила, вы знаете, просто сожрала одну вот такую конвалюту, да, потому что до этого я там нервничала, не спала, там весь день в эфире
ревела. Я заметила, у меня аж тремор появился, да? Я поняла. Вот поймите, смотрите, что делает магний. Давайте так. Магний, из магния на 70% состоит нервная клетка. Вот представьте, да? И магний еще нужен для процессов торможения. То есть вот когда вы не можете расслабиться, значит процессы торможения у вас, короче, тормозов нету. Вы напрягаетесь, напрягаетесь, напрягаетесь. Понимаете? Магний, он расслабляет. Его передозировать, ну, очень сложно в нашей обстановке. Смотрите, магний, он еще как бы... Вот провода, есть же изоляция такая пластиковая, да? Вот эта оболочка нервной клетки, по ходу ее там отростков, она состоит из оболочки, и она состоит в основном из магния. Вот когда магния мало, вот эта изоляция между вашими проводами, она истончается, и происходят короткие замыкания. И вы начинаете дергаться, вы начинаете все. Обеспечьте магнием свои нервные клетки. Вот это магний B6. Я вчера не нашла пустырник Форте. Пустырник Форте дешевле в разы. Там еще экстракт пустырника. Экстракт пустырника, он не только успокаивает, как мы все привыкли, типа валерьяночки как пустырника, да, он регулирует работу сосудодвигательного центра в продолговатом мозге. Понимаете? Да, это травка, но такая со связями травка. Понимаете? Сосудодвигательный центр регулирует работу. То есть все ваши вот эти приливы, отливы, скачки давления туда-сюда, покраснели, побледнели. Это все работа вот этого сосудодвигательного центра. Успокойте его. Возьмите пустырник Форте. Хорошо? Вот. В норме я, когда вот этот магний 1 пью, у меня все знают, что у меня здоровый похренизм. Я просто не позволяю себя нервировать всем. Я просто говорю, слушай, вот так подальше ходи, да, вот. И если я магний выпью, я могу полдня спать. А сейчас я вот блистер выпила и ни в одном глазу. Ну, руки перестали трястись. Вы понимаете, насколько он важен? Хорошо? Жрем магний во всех его проявлениях. Лучше пустырник Форте. Хорошо? Там пустырник. Еще один момент. Валерьянка, она... Если вы ее регулярно, прямо на постоянной основе принимаете, она еще как-то вас успокаивает. Если вы ее при своих приступах паники принимаете анда-санда, то есть иногда, она наоборот вас растормаживает. Понимаете? Вы заметили, все истерички всю жизнь пьют валерьянку и все равно истерят. Понимаете? Убирайте валерьянку. Вот убирайте валерьянку, она даже на вкус противная. Пустырник Форте ищем, не находим, берем магний B6, ладно. Любое что-то с магнием, хорошо? Порошок магнезии возьмите, он копейки стоит. Разведите и пейте, только не натощак. И дайте своим родственникам, которые не могут раздышаться, пусть пьют, это самое дешевое. Оно не вредит желудку, оно наоборот вот расслабит вот это все, диафрагму расслабит, хорошо? Все. Не нервничаем, все, вернемся к шее. Вот мы вначале как бумажка, сюда, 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 сюда. Хорошо. Теперь вот представим, что вот теперь мы вот так вот. Вот наша середина, вот наши плечи. Представим, что у вас нет головы, и вы просто вот так вот раз и складываетесь. А потом как будто вот сквозь тело вот так складываетесь вниз. Еще раз. Я вот еще, вот знаете, мне не идет вот этот пузатый дядя, мне ночью и под утро я сидела. Я, кажется, сегодня вообще не спала. Вот я наткнулась на этот ролик, и я проснулась. У меня прямо пар из ушей пошел. Ребята, не распространяйте такие терпильные ролики. Вы распространяете панику и раздрай. Вот в настроение, понимаете? Сделайте вклад, не распространяйте это, не опускайтесь на уровень лавочной
болтушки. Всегда, вот любое движение, которое вы делаете, вы должны знать цель. Теперь, когда у вас нет сил что-то делать, я не говорю сразу делать там тройной тулуп, четверное сальто, не надо. Делайте в меру своих сил. Это как компьютерная игра. Смотрите, когда вы чувствуете, что у вас нет сил, вы устали и все такое. Просто я это узнала у Аяза Шабуддинова. Вот такой пацан. Да? Миллиардер, если что. Вот он говорит, когда вы не знаете, когда у вас не идет рука ни на что, когда вы ослаблены, и у вас кажется, нет ни на что сил, встаньте и помойте посуду. Вот когда, ладно, не нравится вам мыть посуду, да? Но зато вспомните тот момент, когда вы все домыли, вот так раковину вымыли, тряпочку помыли, выжали, повесили. Кайф! Да? Кайф! Вы уже, хоп, и взяли энергию. И на этой энергии раз еще что-то сделали, а потом еще что-то сделали. Понимаете? Не нойте, не страдайте, что вам тяжело. Ляжьте, я лежачие упражнения вам показала, да? Валяйтесь и делайте. Вот поделайте, у вас появится энергия на что-то еще более сложное. Понимаете? Это еще более сложное сделайте и еще, как в компьютерной игре. Вы какой-то ложовый там первый уровень, ну очень простой, сложили, и вы перешли на второй уровень, и при этом у вас еще какие-то бонусы появились, дополнительные жизни, какие-то опции, понимаете? Вы уже с энергией, вы пошли на второй уровень, тоже фиговый, ну сделали, понимаете? И вы замечаете, когда вы компьютерные игры проходите, вот эти первые уровни хочется проскочить. Не проскакивайте. Вы с каждым уровнем вы берете дополнительно, это ваша энергия, понимаете? Вот, и постепенно вы не заметите, как вы раздышитесь, и все нормально. И тогда будьте уверены, что вы дышите. Хорошо? Вот это уберите из головы. Даже если у вас 60% легких поражено, понимаете, вы в норме, когда сидите, что-то пишете, в телефоне копаетесь, вот вы все 60% легких сжали и дышите вот этим. Просто у вас нету в голове, что у меня пневмония, я скоро умру, и вокруг вас никто не ходит тревожно вот так. Сейчас он сдохнет. Нет. Сейчас он задохнет. Что делать? Можешь везти в больницу. Нет. Понимаете? Вы не умрете. Вот. Я же говорю, если 60%. У меня недавно один мальчик с тотальным поражением легких. Он лежал в больнице, лежал, все. У него тотально все. Когда его мама спросила, что мне делать, я говорю, забирайте домой. У меня было такое, я как будто под эшафотом лежу, и сейчас, если что, у меня вот этот топор упадет. Я сказала, идите домой, дома он будет двигаться, все. Его мамочка, но она умница, она мне поверила, она забрала его домой. Он сейчас дышит, все ништяк. Вот поверьте мне, у него тотальная. Когда она отправила мне вот эти снимки, я думаю, пипец. Вот знаете, как вот... Ну, там действительно все, абсолютно все было поражено. Они пошли домой. Правда, мама его звонила мне часто, очень часто. Но я ее понимала как мать. Я знала. И вот я чувствую, что я с ней разговариваю, она успокаивается. Все. Потом она сама заболела, потом ее муж заболел. И я их сопровождала. Они у меня были на особом счету, потому что действительно тяжело. Да? Ну, у меня таких много на особом счету. Вчера отчиталось много бабушек и дедушек, да, у которых нормально улучшилось состояние. Есть, конечно, которые до сих пор вот, ну, ни туда, ни сюда, да. Есть те, которые из больницы забрали своих стариков. Я с каждым выздоровевшим пациентом, я убеждаюсь, знаете, я чтобы написать, не рвитесь в больнице. Я не просто так написала, у меня был опыт, что когда вышли из больницы, стало лучше. В больнице они стрессуют, вокруг паника, кто-то там задыхается, кто-то там умирает. Стресс вас губит. Забирайте из больницы.
Дышите дома. Вот ваш аппарат ИВЛ. Аппарат ИВЛ, любой кислородный баллончик, вводит вас в заблуждение. Не дает восстановиться легкому, понимаете? Жопы ленивые. Да, жопы ленивые. И паникеры. Хватит. Вот рядом была бы вот так вот. Сказал, ну-ка соберись, успокойся. Понятно? Вот вам мой шлепок. Успокойтесь, все будет хорошо. Понятно? Все. От этого температура уходит. Она стопудово уходит. Очень тяжелые, вот с большим поражением легких, с большой одышкой. Вот, среди ночи ставьте будильник. Ничего, и так весь день валяетесь. Ставьте будильник на каждый час. И вот так вставайте с постели, рядом ставьте стул. Вот так посидите, вот так можно спать даже можно. Вот, вот. Вот. Окна открываем. Окна открываем. Дышим свежим воздухом. Хорошо? Кондеры выключаем. Не кутаемся. Окей? Так. Кажется, шею. Мы все время забываем про шею. Смотрите. Вот эту. Вот мы сложили этот листочек вверх и сложили вниз. Когда мы стремимся вот это сложить вниз, у нас макушка стремится наверх. Вот так. Угу. Видите, как шея вытянулась? Снова. Вот. Поверьте, если у вас болит голова, да не надоели вам эти таблетки? Не надоели? Я, как каждый раз, у меня такое чувство, что я за эти 3 или сколько суток, да, я не помню даже число сегодня какой день недели, да, я вот это пишу таблетки, я сама вот так по горло, как будто таблеток нажралась, понимаете? Хватит искать себе какие-то протезы, хватит искать какие-то палочки, на которые вы опираетесь. В вашем организме есть все. Есть все, чтобы вы хорошо жили, комфортно. Поехали. 1, 2. Вот прям оттягиваете вверх. Вот, ну кайф. Вот представляете, вы вот так, когда вытянете, все, кровь пошла. Да, и от головы отлила. Теперь смотрите, очень-очень напрягаются вот эти штуки. Да? Они прям каменные. Что мы делаем? Мы становимся вот так. Сидим, да? И вот смотрите, как будто у вас задача вот этим местом вытянуться в потолок, да? При этом руки в замок, вот так делаем, держим, смотрите, взяли и ровно голову наклонили, то есть не вот здесь наклонились, а вот здесь, в этом углу наклонились как можно больше, да? И теперь рукой давим вниз, а вот этой точкой как будто вытягиваемся вверх. Вот так. Вот так. Видите? Как будто вы выпрямляетесь, а голову не пускает кто-то, да? Хорошо? Вы как будто хотите выпрямиться вот так, но руки не пускают. Вот так. Вот сейчас прям попробуйте это сделать. И поставьте плюсики, у кого здесь прям кайфанули. Вот попробуйте и сейчас мне поставьте плюсики. Вот звонит мальчик на WhatsApp, который прям задыхался. Но сейчас вроде бы ничего. Он давно уже ничего у меня, поэтому перезвоню. Он просто уже названивает, что мне пить, что мне не пить. Кайф. Кайф. Родственникам, которые вот слабенькие, да, придержите голову. Или просто вот, знаете как, к стене вот так вот, прижмитесь к стене. И как будто затылком просто надавите на спину. Точно такой же эффект. Умницы, умницы. И плечи опустились, правда? Плечи опустились. И не нужна вам таблетка, не нужна. Вот. Вот, прям плюсы, плюсы, плюсы. Хорошо.
Теперь смотрите, сядьте ровно. Представьте, что у вас кто-то взял и тянет за ухо наверх. Тянет так, что вы прям тянетесь так, чтобы вот аж, ну, чтобы ухо не оторвалось, да? И вы вот за ухом вот так тянетесь вверх. Шея ровно, не вот так, а прям вот за ухом вверх. Вы чувствуете вот это натяжение вверх. Хорошо. За второе ухо вас подошли и вот так потянули. Кстати, своим болеющим родственникам посадите и прям тяните за ухо. Тяните. Они сами рефлекторно так, ой, ухо, ухи. Вот так. Вот видите, шея такая ровная, вытягивается вверх. Угу. Кайф? Кайф. Теперь смотрите, сидим ровно. И поворачиваем из стороны в сторону. Поворачиваем, вот знаете, такой легкие повороты. Макушка у вас смотрит вверх. Подбородок не задирается. Макушка, вот подбородок параллельный полу. Макушка вверх. И вы очень легко из стороны в сторону. И здесь важны не повороты, а здесь важно вытяжение наверх. С каждым поворотом у вас голова все выше и выше вытягивается. Шея вытягивается. Хорошо? Как вот пробку из бутылки достаете, вот так, как будто ваша голова это пробка, и вы ее вытягиваете. Вот. Это классное упражнение в мирное время. Если вы не хотите ходить с холкой, с горбом, делайте. Вот. Угу. Поверьте, у меня была раньше шея, да, я не могла висячие серьги носить. Они у меня на плечах лежали. Вот когда я стала заниматься, видите, я на 2 сантиметра, в 40 лет на 2 сантиметра вытянулась в росте. Понимаете, от того, что просто вытянула себе шею. Ну, возможно, еще и грудной, и там поясничный отдел. Вот, раз. Ну, точно не мозоли на пятках, поверьте. В 2 сантиметра. Вот. Это у меня мама, она умеет вдохновить, поддержать, похвалить. Когда я прискакала к ней, мама, я на 2 сантиметра вытянулась, она говорит, хой, наверное, мозоли на пятках. Вдох, выдох. Отлично. Еще раз вдох. Смотрите, когда вы поднимаете руки наверх, да, постарайтесь именно вот оставив плечи внизу, поднять руки наверх, оставить шею длинной и поднять. Не вот так, не так. Хорошо, вот плечи внизу, шея длинная. Раз, два. Еще раз, два. Вот, и еще. 2. Я каждый раз, когда записываю эфир, у меня такое, где-то вина такая, что я на WhatsApp там не ответила еще, что там звонки идут. Но я считаю, вот эти эфиры, они более эффективные, они большему народу помогут, да? Пожалуйста, делитесь, делайте это, снимайте это с экрана, да, допустим, или какие-то программы есть, отправляйте своим родителям, у которых нет Инстаграма. Я постараюсь сейчас выложить это в YouTube, потому что нет Инстаграма у бабушек, но YouTube есть, хорошо? Отправляйте ссылки, хорошо? Еще раз вдох, выдох, отлично. И еще такое упражнение, сейчас, секунду. Смотрите, берете платочек, вытягиваетесь ровно и вот так держите платочек. Вот так. Видите? Подбородок прям на платочке. Не вот так, вот. И теперь по платочку поворачивайте голову в сторону. То есть не так. Когда вот я в норме говорю, вот поверните голову, все начинают вот так поворачивать, да? А мы здесь растягиваем вот эти мышцы, вот, по платочку. Как будто вот всю эту челюсть разворачиваем и кладем на платочек. Раз. Угу. 2. Угу. Еще 3. Хорошо. 4. Отлично. И еще раз. Угу. 2. Отлично. Еще. Кайф. Поставьте плюсики, если кайф.
Ага, хорошо. Теперь смотрите, повернулись вот так и опустили подбородок. Именно подбородок. Не вот так все. Видите? Вот. Как будто вот этот угол челюсти остается в одной точке, и опускаете только подбородок. Вот, раз, два. Угу. Повернулись. Только подбородком вниз. У вас вытягивается вот эта часть максимально. Видите? Если вы вот так сделаете, она не вытянется. Если вы оставите угол на месте и вот так повернете, у вас вот здесь все вытянется. Это бесплатная мануальная терапия для шеи. Безопасная. Это вправление Атланта. Вот эти все упражнения, это самостоятельное вправление Атланта. Вот сейчас разводят же всякие Петербург, Москва, вправление Атланта, там зайдешь 100 тысяч отложишь, и тебе там что-то бзыкнут, пыкнут и там покажут. Все это вы можете сами себе делать, ленивые задницы. Я вас буду обзывать, вот буду обзывать. Хорошо? Почувствовали? Вот этот кайф почувствовали? И еще один способ. Берем уши, вот так прям. Вот так взяли уши, прямо у основания. И вот беремся за них и давай их вот так крутить. Вот. Крутим. Прям крутим, отрываем. Вот так вниз тянем. Прям не бойтесь, вы не оторвете. Я сейчас объясню, что происходит. Вот у нас вокруг ушей есть очень много мышц, да, которые остались нам от животных. У животных уши локаторы. То есть очень развиты мышцы, да? Мы же не шевелим ушами, да? Вот. Но у нас эти мышцы остаются остаточные. И они тупо напрягаются, и вот здесь создают напряжение, и не дают крови уйти. Хорошо? Так вот, мы эти мышцы сейчас растягиваем и убираем в них напряжение. Хорошо? И чем больше вы их тянете вниз, вверх, вниз, вверх, растяните, вот так, растяните, растяните, и вот так вперед их выведите, назад, точно не оторвете, и они от этого больше не станут, раз, два, вы сейчас почувствовали то такое вот такое мягкое тепло, которое пошло по всему телу, почувствовали? Это расслабление, это расслабление. Взяли свой лоб и вот так прям все помяли. Когда лоб расслабляется, волна расслабления идет на все тело. И можно на какое-то время обойтись и без магния. Но без магния нельзя обходиться. Вот прям вот возьмите себе, подвигайте вот это все. Вот прям со словами «хватит напрягаться», «хватит паниковать». Сейчас многие люди вот ходят с настроением, мы все умрем, мы все умрем. Не умрем. Вот. Вот так. Вот так всю голову себе, вот прям возьмите, подвигайте весь свой скальп. Ой, прям, знаете, вот как хорошо, что я записала, как мне это самой необходимо было, оказывается. Вот. Вот сами себе. Ну, кайф же, не правда ли? Кайф. Вот. Сейчас я вот в каком-нибудь посте, я скачаю у себя занятия из своей закрытой странички онлайн-тренировок. Я выложу, постараюсь выложить какие-нибудь такие упражнения для позвоночника, для спины, для шеи. Сейчас повыбираю и скачаю и выложу. Хорошо? Вы чувствуете, как тепло стало, вот когда вы уши? Вот возьмите их, пощипайте. У вас как будто прямо все капиллярчики раскрылись. Поделайте это для себя. И еще одно упражнение, я называю это упражнение «шипучка». Потому что после этого такое чувство, что как будто вы пузырьками это забурлило, да, все. И вот как будто шипучка вот так вверх идет. Прикольное упражнение. Это из Нарбекова. Вот смотрите, берете и вот так себя по голове шлепаете. Вот, по лицу.
по лицу, по шее. Вот, прям, слышите, как я бью? Я прям бью, вот. Вот так. Прям хлестаю я себя, вы тоже хлестайте. Почувствуйте себя. Почувствуйте, что вы есть. Что вы не одна сплошная паника. Вот. Похлопали, по животу похлопали. По ногам. Чувствуете шипучку? Газировку чувствуете внутри себя? Вот, назад. По жопе себя, по жопе. И кого-нибудь из родственников попросите себя побить по спине. Хорошо? Кто вспенился, поставьте плюсики. Газировку чувствуете? Чувствуете газировку? Есть? Класс. Давайте, плюсики жду. Я хочу видеть, что вы все это делаете, а не просто сидите, ага, угу, когда-нибудь обязательно сделаю. Нет. Во. Хорошо. Не знаю, я вот себя так чувствую сейчас, как будто, взлечу. Вот. Класс. Работает? Работает. Хорошо. Вот. Угу. Вы чувствуете, теперь вам вздохнуть легче. Вот видите, вот. Вот. Вот представьте, что вы вот берете, раскрываете вдох, выдох, вдох, выдох. Вот, вдох. Классно же. Классно. Все. Вы чувствуете, что вы есть, что вы живой. Ну, конечно, как меня не обожать. Да, блин, как классно. Стало прям легче. А кто это все сделал? Это вы сами сделали себе. Сами себе взяли и сделали. Энергия появилась. Вот это та самая вот принцип компьютерной игры. Вы чуть-чуть сделали, вы сейчас пойдете и прям все перелопатите у себя дома. Также можно все тело разминать руками. Классно, да, хорошо. Вот. Угу. Отлично, я прям сама жила. Я всю ночь не спала, но я прям как будто напиталась кислородом. Угу. Все. Отлично. Работает? Работает. Не ноем. Не ждем ни от кого помощи. Вам не обязано государство. Вы, понимаете, вот... Ой, ну кто-то же должен это делать. Кто-то же должен, вот это хорошее государство, кто-то же должен делать. Работает, ожила. Магний B6 пить, даже если не болеешь. Да. Где вы были раньше? Да я всегда здесь. Так. Ага. Байдлайна приветствую. Давайте делайте. Да. Голова перестала болеть. Супер. Прям стало легче. Блин, как классно. Обожаю вас. Ну как меня не обожать? Спасибо большое. Вам спасибо, что вы со мной, что вы не ноете. Да, голова перестала болеть. Плюсики, плюсики. Так. Так, хорошо. В общем, я скачаю с моего этого закрытой странички онлайн-тренировки. Угу. Аж гореть стало тепло. Пошло. Сейчас вот многие из вас болеют, вот и муж, и жена.
Встали, себя по спине похлопали, так муж похлопал, жена похлопала. У меня дети пошли на утреннюю пробежку. Все спрашивают, как детям укреплять иммунитет. Я их с утра говорю, давайте бегайте, пока не жарко. Ну, в принципе, мне их уговаривать не приходится. У меня старшая дочка, она твердо намерена победить на марафоне осеннем, и она готовится к марафону. Я, кстати, тоже записалась, но не готовлюсь пока. Страшно не люблю бегать. Запись эфира сделаю обязательно. В YouTube выложу обязательно. Передавайте своим пожилым родственникам, у кого нет Инстаграма. Угу. Да, я заметила, те, кто не делают гимнастику, им плохо долго. Но я извиняюсь, я не могу за вас делать. Да, мамы они такие. Ой, у меня мама вообще, у нее комплимент такой. Что-нибудь там, вот теперь человеком стала, как будто до этого обезьяной была. Я говорю, мам, вы хотя бы похвалить можете меня по-человечески? Вдох, выдох, неважно при гимнастике. Смотрите, когда вы идете на раскрытие, естественно, происходит вдох. Когда вы на собирание, тогда выдох. Да? Вот вы вдохнули, вот выдохнули. Хорошо? Так, плюсы, плюсы, плюсы. Работает. Работает. Я вообще, знаете, вот просто так не люблю шевелиться. Я очень ленивая, поэтому я делаю только то, что работает. Я всегда говорю, когда вы шевелитесь, хотя бы дети должны получаться. Сквозь кашель все равно делайте. Да, сквозь кашель делайте. Сильный кашель не дает вдохнуть воздух. Какие упражнения можно при сильном кашле, пневмонии? Лежачие упражнения. Потом вот просто вот об стульчик уперлись и вот так поделали. Да? И все, ничего страшного. Преодолевайте, преодолевайте. Кашель ваш друг. Хорошо? Отдыхайте между этим. Давайте, не жалуйтесь. Делайте. Со спины печет. Но я все равно прыгаю на батуте. Ой, ну, девочки, на батуте не надо прыгать. Не надо, вот честно. Это сейчас вот абсолютно не это самое. Ну, хотя, может быть, кровь так гоняется, может быть. Но берегите силы. Берегите силы. Делаю гимнастику. Но как почувствовала, что печет сзади, начинаю нервничать. Не нервничайте. Печет сзади, значит, там что-то начинает двигаться. Спасибо за советы. Аумин, все будет хорошо. Конечно, все будет хорошо. Вы знаете, вот это испытание для нас. Мы выйдем из этого испытания с таким опытом, с такими новыми знаниями, да? Скажите, пожалуйста, если присоединился риносинусит, что подключить? Спрей с мометазоном, любой, заходите в аптеку и спрашиваете, дайте мне спрей с мометазоном, выбирайте из него самый дешевый. Обычно пихают самый дорогой, а вы говорите, нет, мне это, мне давайте подешевле. Так, доброе утро. Ага. Қызым, саған рахмет, маған сенің советтерің как раз өте керек. В мирное время, девочки, не расслабляйтесь, будете красивыми. Вот этот горб уйдет, шея удлинится, да? Здравствуйте. Так, сохраните эфир обязательно, я все сохраняю. Я себя заставляю, правда, легче становится. Жата берсин, жата бересин, конечно. Да, это кайф. Спасибо, девочки, правильно говорите, ничего не распространяю, особо ничего, правильно. Беременным можно пить, можно, беременным нужно пить. Вашему ребенку нужен магний. Обязательно я сохраняю все эфиры, где я страшная тоже. Главное, чтобы вам было полезно. Пустырник Форте – это настойка. Пустырник Форте – это таблетки, очень удобные. Но если что, можно прям просто взять настойку пустырника на спирту. Ничего, так жахните. Есть еще настойка пиона. Я помню, раньше была, сейчас может быть есть. Просто, наверное, мало кто ее знает. А она вообще, знаете, вот так столовую ложку выпьешь, так и все, отваливаешь. Альвеолы тоже поражаются, ведь нет, не поражаются. Девочки, не поражаются, по крайней мере, их слизистая не поражается. Если вы будете
раздражать их отхаркивающими, всякими дыхать вот этими ингаляциями, они могут вовлечься в процесс, то есть сами себе сделайте. Поэтому я говорю, вот поверьте, вот эти простые средства, они помогают. Это, знаете, глубокая простота, простая глубина, все, понимаете? Все-таки воспаление идет и проницаемость сосудов повышается. Ну хорошо, если вам удобно думать, что все плохо и мы все умрем, пожалуйста, я не могу вас... Тем более при пневмонии альвеолы наполняются эксудатом. Да господи ты, боже мой. У нас же пневмонит. Послушайте мои предыдущие эти, пожалуйста, не это. Вот смотрите, у нас пневмонит, у меня там, еще раз повторю, еще раз для тех, кто хочет себя жалеть и думать, что все очень плохо. У вас просто нет шансов, что все было плохо. Вот альвеолы. Воспаление здесь. Да? Воспаление это в сосудах. Потому что вот все конечности тоже. Кстати, у кого не имеют конечности, пальцы, мурашки. В YouTube есть прям 2-3 занятия про стопы. Вы позанимаетесь, по ходу ваши косточки уберете. Так, вот здесь. Вот почему я толдычу, что не надо дышать всякими вещами, не надо пить бронхолитики, не надо пить муколитики, не надо. Здесь нечего разжижать, здесь все чистенько, гладенько, аккуратненько. Просто вот это воспаление поджимает, и эта альвеола сжимается, понимаете? И почему надо дышать? Вот вы ее раздуваете и проталкиваете кровь, начинает здесь все ходить. Вот если вы начнете любой муколитик, он раздражает, он вот пропитывает вот эту стенку и начинает ее раздражать. И вот это вот, чтобы как-то защититься, сюда начинает выпотевать все, смачиваться. Вот тогда да. Поэтому я говорю, вот у нас это такая традиция, арт-хламс, депт-хламс. Вот не делайте так. Знаете, лучшее враг хорошего. Не надо прям лучше делать, и еще, знаете, чтобы за вас кто-то сделал. Лекарство выпил, и все хорошо. Нет. Так. Давайте, молодой человек, вы умный, вы сейчас подумайте, посмотрите, и все это. Это не я придумала, я трупы не вскрывала, я исследований проводила. Я читала опыт итальянских врачей, итальянских патологоанатомов, которые доказали, что там в сосудах идет тромбоз в легких. Так, их надо пить, когда заболела, или можно пить до. Это магний B6 до. Зачем ждать? Вы и так сейчас напряжены. Так, сделала упражнение. Доброе утро, будьте добры повторить упражнение. Муж только подключился, у него пневмония. Пожалуйста, я сохраню эфир, вы можете каждый день это повторять. Снимает раздражение, да. ИБС и гипертония, что делать? Ответьте, пожалуйста. ИБС, гипертония, все это делаем. Это все тоже сердечно-сосудистая реабилитация. Понимаете, вот этот комплекс легкие и сердце, это вот прям одно целое, хорошо? Просто смотрите, следите за сердцебиением и вот ощущениями здесь. Делайте короткими такими этими, ну как бы сериями, да, короткими. Отдыхайте между ними почаще. Вот это вот упражнение, это профилактика инсульта и инфаркта. Да вообще все эти упражнения. Кликсан 10 миллиграммов 1 раз в день, да. Девочки, объем вот этих антикоагулянтов, объем не зависит от степени поражения, зависит от вашего кровеносного русла. Я не успеваю прочитать, там все, девочки, держитесь, мальчики тоже. Давайте, все хорошо.